Ну, конечно, ну, всегда, каждый матч, каждая тренировка э, помогает расти футболисту. И это ну, принципиально хочется показать свою команду, что она лучше, она хочет выигрывать ну, в чемпионате Украины, и поэтому это помогает расти, конечно. Ну, как в детстве, как бы просто играешь, не думаешь, тяжело, не тяжело, просто хочется играть, и получаешь от этого удовольствие. Ну, с детства мы мечтаем играть в первой команде, конечно, мы работаем с ранних лет, чтобы попасть туда и, и играть, и быть на виду у всех, у болельщиков, и играть за любимый клуб, конечно. И каждая тренировка, каждая игра, она помогает осуществлять свою мечту. Ну, большая, конечно, если тренер тебя хочет и ну, хочет, чтобы ты играл у него, и ну, он будет тебя ставить, и ты будешь, ну, будешь играть у него. И это помогает, конечно. Поддержка тренера, конечно, это очень важно, да, это основа. Ну, то есть если ты, если ты ему не нравишься, и он тебя не будет ставить, то тяжело, тяжело будет как-то себя проявить. Хотя, конечно, бывают и такие случаи, но нужно доказывать. Я думаю, каждый тренер, когда видит твою работу, он все равно он будет тебе давать шанс. Ну, в детской, юношеской прошел. Если брать и главного, и помощника, то 6-7 где-то, да. Ну, у каждого свои планы были на игру и своя тактика. Так что, да, можно сказать, один больше тактики уделял внимание, другой физике. Поэтому с каждым годом и во всех компонентах мы прибавляли. Ну, Но... Я, я даже не знаю, везде, ну, во всех компонентах нужно прибавлять, и поэтому э, каждый тренер помогает тебе в каком-то компоненте, и ты в этом прибавляешь, и получается в сумме, что ты, ну, каждый тренер хочет, чтобы ты вырос в хорошего футболиста, и во всех компонентах ты был намного лучше. Каждый добавляет свое что-то, и ну, чтобы оно вышло все в сумме как-то. Ну, я же еще раз говорю, в детстве ты не сильно думаешь, ты хочешь просто играть. А когда в более взрослой уже команде, то, конечно, там и конкуренция, и на каждую позицию по 3-4 человека. И нужно доказывать, если ты хочешь играть, и в основном составе нужно доказывать, что ты лучше на эту позицию. Еще есть что доказывать, но могу посоветовать всем молодым игрокам, чтобы каждый день отдавались, любили футбол, и он обязательно вам отплатит с корицей. Ну, конечно, нужно и учиться, и только сейчас вот понимаю, что были там дни, которые ты пропускал в школу и понимаешь, что лучше, конечно, учиться и это поможет в жизни обязательно. Мне очень сильно мои родители помогли и я им очень благодарен и обязан всем. Мне кажется, зависит от футболиста. Если он уверен в себе, и это его мечта и он следует ей, то обязательно он ее достигнет. Но каждый должен, ну, для себя понимать, что ему надо в жизни. Я с детства знал, что я хочу быть футболистом и Каждый день шел к этому. Детская, юношеская, да, Ю-19, дубль и первая команда. То есть, ну, надо все пройти, обязательно должно что-то получиться в жизни, если ты хочешь это действительно. Нет, ну, и так понятно, что темп игры и силовая борьба, это все на высочайшем уровне. Это несравнимо с детской, юношеской, ну, детско-юношеским футболом. И... Поэтому, ну, нужно прибавлять в тренировках и это постепенно привыкаешь к взрослому футболу и просто нужно работать дальше и все получится. Ну, я не знаю, я ничего не чувствую, просто выходил и играл уже. Ну, было, конечно, мандраж сначала легенький такой перед матчем, но потом с первым касанием мяча уже все стало на свои места. Ты выходишь, ты играешь и ты не думаешь об этом. Ну, у меня есть мечта играть в Манчестер Юнайтед, поэтому, да. И... Динамо Киев это, я надеюсь, первые шаги. И спасибо тем, кто вообще помог мне в этом. Каждого тренера хочу поблагодарить из детского юношеского футбола до первой команды. И, конечно, Динамо Киев, я уверен, обязательно мне поможет воплотить свою мечту. И я буду каждый день тренироваться усердно. И, и ждать этого дня, конечно.